Украинскому э, зрителю э, нужно ждать неожиданностей, понимаете, и событий. Например, фильм «Параджанов», который сейчас произвел впечатление на Одесском фестивале. К сожалению, физически я не успел выдать фильм, и пришлось э, мою премьеру моего фильма делать в Торонто, извините. Э, вот, на Одесском фестивале не попал. Но попали мы показали, его мы очень хорошие бы имели оценки зарубежных рубежом. Э, Профессионалы вы наши, и я думаю, что вы знаете, я вам скажу, что думаю начнутся события, потому что вот мой фильм, наверное, будет событием, хотя бы потому, что я первый, кто получил финансирование за 20 лет Украины на именно на детское кино. Это раз. Второе, потому что мой фильм, как сказали, знаете, очень странный фильм, говорят, фильм для детей не о детях. Вот. А, а потом следующее событие Это будет фильм Анатолия Матешко Он сделал мю украинский мюзикл 250 было вопросов А почему вы сделали на украинском языке Я говорю, ну кто дал деньги, тот и на том и сделал языке. Он говорит, ну подождите Все стали спрашивать, а вот на русский, на английский Я говорю, дайте денег и будет вам русский и английский Не проблема, но это первый Детский мюзикл Детский, еще раз говорю, за 20 лет Украины, наверное, даже больше Поэтому я к чему говорю, каждый фильм, который будет выходить Вплоть до тени не забуд их, извините, в притче, в языцах, в суе. То есть, наверное, это тоже будет событие. Событие хотя бы потому, что, как ни странно, эта оценка не моя. Оценка зарубежных кинокритиков на Одесском фестивале, многих Пиченковых работ или работ уже окончательно готовых, включая, вы не забывайте, что... Короткометражка самая получила наша короткометражка получила первое место. То есть, опять же, говорю, это все будет. Год это будет года событий кино, именно украинского кино, которое потихоньку, я верю, встанет с колен. Знаете почему? Потому что в нем стали работать молодые ребята, а не старая труха, как я, например. А а вы сгадали за кинезабутых пряпки. Да. незабутых пряк в яблоке. Нет, деточка, не-не-не-не-не, что... мы не делаем рекламу людям, которые хотят выйти 19 сентября. Нет, нет, нет. Выходят в октябре. Ну, а сами на цей рик, на 2013, пропаганда багато украинских премьер. Не згадували про Вашлін, Сеневир, Тіні. Не тільки, а маю надію, що толока вийде, мабуть, будемо. А ми пам'ятаємо, як минулого року наробив багато шуму той, що про як. Чи можна сказати, що саме зараз, 2012-2013 рік починає українське кіно справді почало відроджуватися? Ну от Вам, как спросили, будет отражаться украинское кино, сразу забрали все микрофоны. Это гениально.